fortunately, we we couldn't keep up the good work that we had on friday. Uh, today, i think that the, the other team, they came out and from the start. they had more energy and, and higher intensity. so, i mean, towards the end of the game, second half, we, we tried to come out with um, more intensity and more fight, but by then it was too late. К сожалению, мы не смогли продолжить так так же игру, как мы начали в пятницу. И с самого начала у нас как-то было меньше энергии, чем у нашего соперника. И и хотя в самом во второй половине игры мы пытались наверстать и при, сделать игру более интенсивной, но было уже слишком поздно. Прежде всего, поздравления к команде соперников. Они сегодня сыграли очень хорошую, напряженную игру. На самом деле, разница между игрой обеих команд была интенсивность в защите. Очень сложно трени тренировать интенсивность, когда у вас шесть или семь игроков в команде. Я имею в виду шесть-семь ветеранов и плюс еще у нас есть шесть-семь молодых игроков. И когда мы играли матча, в и субботу, с Особенно когда мы играем две игры подряд, например, как в пятницу и в воскресенье, достаточно сложно сохранить интенсивность игры, когда у вас такое количество игроков, как 6-7, для того, чтобы они играли интенсивно на протяжении обоих игр. Не хочу жаловаться, хочу сказать, что Фрейзер сыграла очень хорошо в защите против Гудса, и это сыграло свою роль. Каждую четверть мы заканчивали без преимущества, и это результат того, что у нас не было достаточной интенсивности.

In every position, we we return the same intensity that every player received when we were in offense. If we play with the same intensity in every position, every player we play the same intensity that this opponent was playing defense on him. И в конце игры я сказал своим игрокам, а что если вы будете играть с такой же интенсивностью в защите, как каждый игрок соперников играет на любой другой позиции и в нападении? This is simple, why we lost. И это как бы есть объяснение того, почему мы проиграли. Сегодняшняя игра была очень важна для криптосбаскет, и я поздравляю всех своих товарищей и тренеров с победой. По игре сказать, что хочу удачно начали игру, убежали в отрыв. Это придало нам уверенности в наших дальнейших действиях. Выиграли подбор, положительный плюс, но сделали много потерь. Также хочется сказать пару слов про нашу несыгранность. Нам тренер сказал перед игрой, что мы еще не сыграны. И я сегодня лично очень это почувствовал, потому что... Вроде мы говорим с друг другом на площадке, но не доверяли чуть друг другу. И поэтому были какие-то конфузы и пропустили очень много легких очков. А в общем, контролировали, наверное, игру и довели до победы. Да, как вы знаете, пятницу Криобаскет мы проиграли Будивельнику. И Киев провел очень хорошую игру и обыграл Черкас. И, конечно, это был повод, чтобы мы особенно хорошо настроились сегодня и особенно тщательно подготовились к игре. Да, я имею в виду разобрали противника. И это как бы сработало в первом тайме. Мы закрыли лидеров Киева, тех игроков, которые особенно хорошо проявили себя в игре против Черкас и провели очень хорошую игру это мы им сегодня не дали, особенно в первом тайме. Но, конечно, Киев не сдался, это мы знали, что они третью четверть особенно пойдет постараются сравнять игру. И были эпизоды, когда почти это им удавалось, были наши ошибки и защиты. И как уже Конев, игрок, заметил, да, все-таки чувствуется это, что некоторые игроки нашей команды еще недавно, я имею в виду иностранцы, и что нет такого еще командного духа, да, и командной понимания, как должно быть к уже к концу сезона, да, не к концу сезона, а второй, второй половине сезона, да. Но, но как бы все-таки игроки старались защитить, и, и, и эту игру довели до до победы. А когда ждать возвращения в ждать да, спасибо за вопрос, хороший вопрос. Мне очень очень нравится этот игрок, и он э, очень важен был нашей команде э, и по и по стилю игры и по, по той роли, которая ему была в, в нашей команде, и мы надеемся, надеемся, что, но ну, самое быстрое, что он будет уже на следующем раунде, да, но но уверен, что через как бы две недели, да, не через что он уже будет. как в на начале сезона мы поставили задачу попасть в плей-офф, так и задача осталась, и как бы мы стараемся все сделать, чтобы как бы как бы эту свою задачу выполнить, да, и потому я говорю, что у нас все равно с кем мы играем, у нас каждая игра как последняя, да, и я стараюсь настраивать своих игроков, команду готовить, чтобы так и было.